Доброе утро, друзья! С вами капитан Дэн Змей. И очередное утро, 3 января, Тенерифе, Канары, лодка Бавария 36. Ну и небольшой репортажик, что еще можно делать на лодке, немножко о жизни в марине и так далее. Вчера в гостях у меня была одна знакомая, которая хочет мне сюда пригласить гостей, ну, не знаю, просто пожить, посмотреть про жизнь на лодке и так далее. Вот, и среди гостей будет девушка, ну и вот, собственно, девушка их и приведет. И она заявила, что вот у тебя грязная плита. Вот, ну, как бы она была накрыта пленочкой, ну, тут какие-то ржавинки, какие-то там, то есть, ну, не идеальная она была. Вот, значит, с ее подачи я занялся, и она там вчера помогала, то есть, с приведением плиты в порядок. Значит, для этого использовалась там какая-то хитрая химия, где-то у меня этот пузырек вот он стоит, такой мощная, такая едкая, вонючая, Лима Форнес. Вот, и вот она уже несколько тут, ну, какие-то потеки есть, я еще почищу, она уже немножко там стала лучше. Здесь все было ржавое, с боков там какие-то были, то есть ее давно никто ничего не делал. Ну, в общем-то, как бы я ей особо не пользуюсь, потому что мы больше всего стоим на стоянках. То есть больше всего мы стоим в марине. И плита, как бы, у меня просто здесь на ней как что-то лежит, что-то, какие-то тарелки, что-то. Вот у меня вот здесь обычно, вот она там сейчас спрятанная электроплиточка есть маленькая, мне ее хватает. Вот, ну, в общем, как бы, если вы живете на лодке, и там с дамой или к вам гости ходят, вы хотите, чтобы был порядок, то есть плиту тоже надо держать. И давно никто не пользовался. И это как бы, ну, одна из вещей, которая должна работать. Вот то же самое у нас там где-то в рундуках, там в среднем я находил один газовый баллончик, он такой ржавенький, вроде как он пустой. То есть, чтобы его поменять, его как минимум надо будет отшкрябать, покрасить и отдать как бы на замену там с доплатой на полный. Или придется покупать новый, там не знаю сколько он денег стоит, но лишних денег придется платить. Также тут вот я прикрепил уже ступеньку, мне пришлось там клеить сбоку, вот эта дощечка отломилась, она как-то хлипко держалась, и при наступании на ступеньку, только сегодня старый репортаж Германа посмотрел, что у нее периодически ломались ступеньки. Вот, тоже такая достаточно немаловажная вещь, вот она у меня тут немножко гуляет, но в общем-то надо их периодически инспектировать, проверять, чтобы, не дай бог, какой-нибудь тяжелый гость, вот она тут тоже у меня чуть ходит. В общем, надо здесь проверить все. Вот, ну и в то же время я хочу здесь уже начать наводить фэншуй такой финишный, то есть там движочек, я вчера говорил, у меня уже более-менее работает, там тоже есть чем позаниматься, но по мелочи. Ну, вот здесь какие-то вот есть такие места, где что-то ободранное, где-то вот тут вот есть планочка такая более-менее. А здесь это все ободралось. В общем, надо либо это покупать этот шпон, либо тупо брать шкурку, шкурить и лачить, чтобы это все приобрело какой-то более-менее маломальски культурный вид. То есть это вход в лодку, то есть хочется, чтобы он был красивый. Приезд я еще вот такие вот вещи тут лачил, но с другой стороны, вот с этой вот видно, здесь что-то подкапывало. Тоже надо посмотреть, проинспектировать, почему здесь подкапывает во время дождя. Ну вот здесь чуть подкапало, видно, вот подпортилась штучка. Она, в принципе, легко откручивается. Здесь два болтика. И это все как бы лачится, то есть приводится в порядок. Следующая проблема, которую придется решать, пока это где-то впереди, когда мы начнем работать, оформим все документы, будет какое-то там финансирование, там появятся денежки, согласие с фирмой, которая управляет лодкой. Я думаю, мы это согласуем, когда уже будут туристы. Вот видите, тут уже достаточно ободранные вот эти вот диванчики, то есть их тканька уже потерлась, хотя сверху она еще вполне себе неплохая, может быть даже частично ее обтянуть, хотя бы. Пока решено все по-простому, просто какие-то покрывалки недорогие куплены и накрыто. Но вы же понимаете, что это, ну, как бы так, не идеальный фэншуй, видимо придется, а там вообще уже их местами нету, здесь порвалось так, что его сняли. Вот, и придется это все тоже решать. Это одна из предстоящих далее задач. Сегодня опять дует такой вполне себе ветерочек. Лодки колбасит. Но я вот, когда швартовался на днях, я так хорошо двигателем натянул передние швартовые муринги. И меня почти не колбасит. Вот даже соседняя лодка больше качается, чем наша. Вот, гуляет. А наша уже почти не гуляет. То есть я ее посильнее натянул.
Ну и из побочек, что вот прямо аж как струна там натянута сейчас передние швартовые, они, ну, как-то так это, стреляют, прям иногда перескакивают, там где-то чуть левее, чуть правее, такой выстрел идет. Вот, еще что мне не нравится вот на маринах стоянках, ну и на якорных такое бывает. Вот почему-то некоторые люди, грота шкоты, какие-то спинаки шкоты, они любят привязывать вдоль мачты, и как бы они их сильно не натянули, при определенном ветре начинается резонанс, и вот такая вот долбежка, там бум-бум-бум-бум. Вот ребята недавно пришли, приличная лодка, не знаю, сейчас посмотрю, если там кто-то есть, я их спрошу, можно ли это как-то устранить. Ну прям бьет по мозгам, ты спишь, а у тебя такой вау-бам-бам-бам. Вот. То же самое вот вчера, ну вот там перестало бить, кого-то долбил. Кого-то там тоже долбится. Неприятные такие звуки. Слышно, да? Прям бы загремело. Вот, из дальнейших работ еще планируем, значит, мне надо будет разбираться с Виндексом. Я уже как-то открывал всю эту панель, и я не понял, что-то в какой-то момент заработало, потом опять перестало. Где-то плохой контакт, вот все надо проинспектировать еще раз подробнее. Может быть, придется разобрать весь прибор. В общем-то, он там пытался заработать и все-таки не заработал. Ну, как бы в прибрежном плавании это не так важно. Но если мы пойдем куда-то на острова, то есть это может пригодиться, этот приборчик. Остальные у нас вроде работают. Вот. Еще была давно задача вот в этом приборе у нас, я не знаю, там моточасы, что-то еще. То есть, в общем-то, какая-то индикация, она на солнце, вот этот вот LED дисплейчик, он подсдох. Мы его находили на Рибабе, но что-то как-то никто его так не заказал. И, в общем, ну в идеале, конечно, это все поменять. Либо целиком весь прибор, но это подороже будет стоить, либо это. Вот. И еще в этой лодке тоже по какой-то причине разбирался вот этот вот блок у нас. Тут стоит авторулевого автопилота. Он сейчас стоит на месте, вроде закреплен нормально, не ходит там, не знаю, что-то мне жаловался Алексей, который до меня присматривал за этой лодкой. Что-то тут неровно, вроде все ровно. Вот я вижу, что моторчик там не сильно ходит, но он вон там моторчик, это вот он стоит. Он сейчас не под ключ. Я не знаю, сейчас надо тоже будет время выбрать. Тоже это пока не важно в прибрежном плавании, нам хватает как бы времени и сил порулить самому. Но на переходах бывает удобно, когда ты идешь туда с пилотом. Ну и когда в одиночку что-то делаешь, там парусами занимаешься, бросил штурвал, а лодка рулит, куда ты ее направил. Вот, то есть ее надо будет подключить, проверить. И это вот еще одна из работ, предстоящих на этой лодке, таких мелких, но необходимых. Вот, также, почему мы еще не выходим так официально, у нас легкие дружественные выходы потихо делаем, но это как бы не очень хорошо все. У нас ИПР позабрали в компании, которая занимается обслуживанием там электроприборов, там всякой сертификации, потому что там все просрочилось. Батарейки в том году, какой-то датчик там влаги, попадания в воду, он вообще уже лет 5 как кончился, там на нем была дырка. Нам надо будет эту подковку поменять. Ну и почему-то они хотят поменять рацию. То есть якобы там MMCI перешить там было, английский будет, испанский. Ну, в общем, тут полный пакет документов на лодку переоформляется. Это такая рутина, которая занимает время. Испанцы очень неторопливые, и они все это делают очень медленно. Вот, поэтому если вы тут, вот как у меня товарищ обзавелся, поменял лодку там с местными документами на лодку, скажем так, там с каким-то там, не знаю, польским или с каким-то флагом, опа, пришла она к нам, ах, пришла. И он вот сейчас занимается, как раз бегает по всяким на дням, я увижу, спрошу, как там процедуры переоформлением, и в том числе вот эта вся сертификация, это все. Возможно, даже в некоторых случаях, вот у нас, например, когда поднимали лодку, мы вызывали экспертов вот с этой компании, которая занимается бумагами, да, там авторизированной, вызывали экспертов, когда лодка была поднята, они должны сфоткать поднятую, увидеть, что снизу у нее тоже все хорошо, там нету, грубо говоря, дыр, там все сделано. Это один из условий как прохождения техосмотра.
Может быть, даже человеку придется платить лишние деньги за то, чтобы его однодневно подняли, или просто краном подняли, опустили, там минимум 200-250 евро, для того, чтобы его лодка оказалась, ну, как бы проверена, да, да, там, может быть, они фоткам не доверят, но, может быть, он покажет фотки и им прокатит, не знаю, как договориться. Так что это не так все просто переоформление лодки, особенно в Испании. Здесь Канарские острова, они как отдельное государство. И, в общем, мы тут смеялись, они говорят, что у нас законы отличаются, даже некоторые там нюансы от оформления на материке. То есть там на материке, по-моему, европейские всякие стандарты действуют, а здесь, ну, как бы все должно быть оформлено на местном уровне, если ты хочешь здесь долго и счастливо как бы управлять этой лодкой. Несмотря на это, тут стоят лодки с польским флагом, с вон, английским флагом. Сейчас тут какая-то где-то видели лодку с аргентинским флагом, не вижу. Вот, ну вот там где-то у кого-то аргентинский флаг на лодке. Вот, ну, в общем, люди, скажем так, с разных мест приходят. Но это в основном все временный приход, тут его можно продлевать там достаточно долго. Ну, в общем, эта лодка типа не местная. И точно на ней там официально катать людей, там группа туристов, это, ну, как бы до поры до времени несколько раз может прокатить, а потом тебя могут проверить и сказать: о, а это туристы. И они вдруг признают, что да, мы туристы, мы заплатили деньги. И все, нонсенс, штрафы и там всякие нюансы. Еще лодочка пришла, вроде там где-то я видел у них сзади British флаг висит, похож, по крайней мере. Но вот я не понимаю, со звездочками, что это за флаг британский со звездами. Ну, не совсем он американский, совсем не американский, да, а говорок у них американский, вот у этих товарищей на Океанисе. Вот. И вот у них там висит желтый флаг, это значит, что они еще не оформились. Они откуда пришли, видно, через океан. Не знаю, с какой стороны, я с ними не общался. Они буквально вчера, там, позавчера появились в Новый год, компания какая-то. И они, видимо, еще желтый флаг означает, что люди еще не, как бы, ну, не знаю, как это, карантин, не карантин, короче, они еще не зарегистрировались здесь. Ну и, кстати, тоже вот здесь вот флаги у людей висят, там, я не знаю, какой-то один аргентинский, второй вот этот трехцветный, надо посмотреть в каталоге чей-то. Вот, у них как-то странно, у них нарисован флаг, ну, сзади висит флаг на Ахтерштаге испанский, вот, а под правой краспицей висят флаги других стран, да. То есть обычно, ну, как бы в нормах считается, вот если посмотреть на другие лодки, то есть вот даже у этих товарищей, у них испанский флаг висит правильно под правой краспицей. Вот, и там же висит желтый. То есть они как бы непонятно, оформились они, не оформились. Ну вот желтый повесили, что типа мы в стадии оформления, праздники, никто не работает, ждем, когда все откроется. Это допустимо там несколько дней стоять незарегистрированных. В развитых странах они не злодейские. Вот, у нас он там сейчас спрятан флаг, но тоже вот если посмотреть на все лодки, у всех висят под правой краспицей испанские флаги. То есть если ты находишься в водах какой-то страны, то и ты там оформил все документы, все нормально, вот сзади ты можешь повесить флаг, не можешь, а даже нужно и хорошо поставить, повесить флаг страны регистрации, где зарегистрирована лодка. Вот у нас тоже висит британский флаг. Вот, он как бы тут немножко у нас отвязался, но тем не менее, вот он, британский флажочек, мы пока под ним, мы еще не переоформились. Товарищи, такой же флаг, ну, немножко другой, со звездочкой, надо посмотреть, что это такое. А вот у них странно, я не понимаю, что за фигня, почему у них под правой краспицей, то есть они, это последняя сторона, где они были, вот. И они почему-то это вот как-то, а сзади наоборот у них испанский. То есть типа они сами из Испании, но зарегистрированы они, вот последняя их таможня была где-то там в Аргентине или где-то еще. Вот погуглил, это оказывается новозеландский флаг. Нифигли-мигли, лодка с Новой Зеландии, что ли. Очень интересненько. И сейчас их хозяин лезет сам с помощью какого-то приспособления, там сам себя подтягивает на мачту, что-то там вот этот вот отражатель. Продолжаю фэншуй на лодке, не знаю, ветром сейчас слышно, не слышно, с какой стороны тут ветер. В общем, у меня здесь, где проводка идет лодки, вот
неспрессованная грязь, которую не могу отмыть. Мне пришлось развязать все шкоты, вытащить их. Там что-то один вон я перетянул, чтобы у меня дик не болтался мимо. Вот, ну и остальное мне вроде не мешает. Я начал вчера чистить, она начала чиститься. Короче, попробую это тоже все чистить, чтобы не было тут этой желтизны страшной. Возможно, нифига не слышно. Продолжаю заниматься лодкой. Вот почти отдраил уже. Вот здесь все было желтое. Остался маленький кусочек желтого. Опять ветрило дует, качает лодки, нас тут прижимает, может, но ничего страшного. Вот, и на лодке оказалось очень много маленьких точечек металлических, их даже пришлось отшкрябывать ножиком, потому что они вот, ну, просто тряпочкой кислотой не отмывались. И использовать, да, специально антиржавинную такую состав. Заодно я пополировал вот эти вот леерные стойки, они все были тоже какие-то заляпанные, подржавленные в мелких пятнах. Теперь это все блестит. Вот, в общем, чуть-чуть тут еще, ну, короче, начать и кончить. Еще вот здесь сзади там какие-то, опять же, вот это запчасти от плиты сделано, можно ставить на место. Вот здесь было совсем грязно, сейчас чуть-чуть там какие-то ржавинки остались, тоже надо их антиржавином пройтись. Уже тут почти блестит тоже все. В общем-то, дырку зашивать скоро надо будет, или вообще менять этот доджер нафиг, скорее всего. Вот. Ну и вот эти стоечки тоже пришлось их полировать, потому что тут куча всякой химии у меня. Винтики в баночке отмокают. В общем, вот такой процесс. Плита тоже, даже с задней части, которую вроде не будет видно, но я решил ее тут и антиржавинчиком обработал, и после этого еще покрасил красочкой, которая по ржавчине типа Хамерайта, там, ну, частично там, где были пятнышки такие подржавленные. Но хоть ее не видно, по крайней мере, она может быть меньше будет ржаветь и дольше прослужит до следующего обслуживания. Ну и тут винтики, вот тоже крышечку покрасил. Винтики они там не до конца как бы от ржи отмылись. Может быть, я их еще положу, сейчас отмыться. Но тем не менее, они уже стали такие почти чистенькие.